Всем привет! Приглашаю вас на наши посиделки у камина, погреться, поболтать, что-то обсудить. Вот. Может быть, побольше, когда будет подписчиков, и замутим прямой эфир. Почему бы и нет? Пока мой монолог. И от вас жду прям ответной реакции, каких-то комментариев. Может быть, что-то интересненькое мне там пришлете. В общем, сегодняшняя тема у нас будет самая животрепещущая, самая скандальная, самая интересная. И тема эта говорится с придыханием о вышивальных раритетах. Да, девочки, я решила затронуть такую скандальную тему. Я опять с бумажкой. Ну, знаете, я вам что скажу. Даже Карл, английский король, на своей коронации был с бумажкой. Да-да, я видела эти фотки позорные. Я считаю, что позорные, как королю по бумажке считать. Ну, а что уж мне делать? Я, как говорится, простая вышивальщица. Поэтому я тоже с бумажкой. Я тут некоторые выдержки, свои мысли выписала. Ну, в общем, давайте поговорим о раритетах. А именно о той части наших наборчиков, которые занимают самую верхнюю иерархию. Да, вы не знали, что у наборов есть иерархия? А у них есть. Ах, и вот самая верхняя ниша этой иерархии занимает, конечно же, раритеты. И ради них мы готовы на все. И в финансовом плане, и обменять их на что-то, и готовы растащить на обрывочки ниточек, схем, краешек канвы. За них готовы отдать сотни иностранных валют. Их нельзя купить в свободном доступе. И каждый гордится, каждая вышивальщица гордится, что в ее закромах эти раритеты есть, их достают, ими гордятся, их показывают. О них говорят, как я уже сказала, с придыханием, да? Но плох тот набор в наших, как говорится, закромах, обычный набор, который не мечтает стать раритетом, как там в поговорке-то говорится. Плох тот солдат, который не мечтает стать генералом, а у нас плох тот набор, который не мечтает стать раритетом. Ну да, и поэтому ни один из наборов не застрахован не стать таким редким, коллекционным, супер хочушным, супер внеорбитным, супер нужным. Так вот, дальше я бы хотела поговорить о том, что в наших наборах есть раритеты, есть какие-то голды, есть обычная серия, есть малютки, есть даже те наборы, вроде которых, как говорится, мы их покупаем ради того, чтобы научить своих деток вышивать. Правильно? Ведь у всех есть такое. И вот лежит в этой большой, как говорится, сумке, в большой коробке с наборами наборчик бедный, несчастный, который вышивальщица откладывает, не вышивает. И в какой-то момент та фирма-производитель, которая его выпустила, принимает решение, что быть этому набору теперь, вот с этого момента, можно сказать, редким, а потом и раритетным. Мы его возьмем, да и снимем с производства. Ну, тут разные факторы бывают. Тут, как говорится, закончился контракт с автором, с дизайнером этой схемы, либо права закончились на данную схему. А может быть, просто этот набор был непопулярный, и его решили, ну чего уж тут, купил там ограниченное количество людей. Хватит, все, пора его, как говорится, убрать за горизонт. Ну и что? А приходит это к тому, что мы обнаруживаем, что то, что у нас раньше лежало, и, как говорится,
Покупай не хочу, бери не хочу. Внезапно это исчезает с прилавков, а исчезает это все очень быстро. И мы оказываемся с тем, что этот набор либо вообще пропадает, либо достать его очень сложно. И тот, кто успел, и тот, кто купил, и тот, у кого этот наборчик есть, он теперь гордо расправив крылья, грудь вперед, достает этот набор и говорит: посмотрите, что у меня есть. Да, ведь правда? Так и есть. У меня тоже есть, кстати, парочку раритетов. Я пока подержу интригу, но я вам покажу. Есть в моей коллекции такие, которые, кстати, тоже покупались на фоне того, что ой, их полно, всех есть и мне надо. А потом в какой-то момент понимаешь, что все, этот набор не просто набор, а он уже раритет. Вот. И, как правило, такими раритетами становятся по нескольким причинам. По первой причине, вот, значит, закончилось какое-то авторское право у фирм-производителя. Возможно, фирм-производитель не хватило каких-то комплектующих. Все мы помним наше знаменитое вдохновение от РТО, да, когда люди приехали на формулу рукоделия и, естественно, уехали с такими несбывшимися надеждами на то, что они его не купили. Вот. Обидно, жалко. Я очень надеюсь, что его перевыпустят. Ну и опять же хочу сказать, не все фирмы так жестоко с нами поступают и сами за себя принимают решение, что все, завтра я снимаю с производства этот набор, никому ничего не скажу, догадайся сам, называется. Нет, многие фирмы об этом предупреждают. И вот если наш наборчик снимают с производства, здесь остается два выхода, нет, даже три. Первый выход – ждать перевыпуска. Второй выход – это искать его на различных площадках, типа иностранного eBay, либо, может быть, через какие-то закупки, организованные, соответственно, Авито. Еще может быть такое, что в какой-нибудь деревне или в поселке, да, может быть рукодельный магазин, где этот набор спокойно может продаваться, и продавцы даже не могут и не знать о том, что они продают такой хочушный, нужный раритет. И такое бывает. И здесь нас выручает, и очень выручает вот это вышивальное сообщество, которому я хочу сказать огромное спасибо, девочки. Вы все такие молодцы, что откликаетесь, все такие разные. Мне, кстати, самой вот один из раритетов мне пришел благодаря одной девочке из другого города. Мы с ней договорились, и она из Леонардо мне купила раритет. То есть, понимаете, что надо верить. Вот на этой позитивной ноте я хочу закончить. Надо верить в то, что каждый наборчик, о котором мы мечтаем, он все-таки к нам придет и займет свою нишу. Пусть даже, может быть, он не будет пока вышит, а может быть, сразу будет вышит. Вот. И на этой позитивной нотке я закончу. Продолжим в следующей болталке. Благодарю вас за ваши просмотры, благодарю вас за ваши лайки, за ваши комментарии. И пока-пока. До новых встреч!